Здравствуйте, уважаемые посетители онлайн-издания Лекар.Инфо. Тема сегодняшнего видеоинтервью – особенности лечения кашля у детей. Наш эксперт Чернега Наталья Федоровна, главный врач медицинского центра «Педиатр и я», врач-педиатр, старший научный сотрудник отделения проблем питания и соматических заболеваний детей раннего возраста Института педиатрии, акушерства и гинекологии Академии медицинских наук Украины, кандидат медицинских наук. Здравствуйте, Наталья Федоровна. Здравствуйте. Давайте определим, какие есть особенности кашля у маленьких детей. Что можно выделить? Кашля. Очень сложно выделить особенности кашля у маленьких детей, но если в целом говорить, то дети могут не кашлять. Вот, наверное, это самая большая особенность для маленьких детей. У них незрелый кашлевой рефлекс. И отчасти мама, приходящая с ребенком на прием, который имеет температуру и легкие покашливания, и когда ты прикладываешь трубку, слушаешь ребенка, то понимаешь, что у него хороший эксудативный, такой вот секреторный процесс в легких. И вот, наверное, это самая главная особенность. Да? Ну и еще одной особенностью кашля есть то, что у детей даже не кашля, а заболеваний дыхательной системы есть то, что у них характерен обструктивный синдром, так называемый, когда ввиду аллергических проблем и проблем настроенности организма и вот этого незрелого кашлевого рефлекса ребенок собирает мокроту и не может ее выкашлять, у него затрудненный кашлевой рефлекс. Вот, наверное, такие две существенные особенности для заболевания органами дыхания детей и, в частности, раннего возраста. Как нужно бороться именно с этими двумя особенностями, которые вы назвали? Возможно ли? Ну, конечно, безусловно, мы же это лечим, мы с этим боремся. От кашля существуют две большие группы препаратов. Это противокашлевые препараты и отхаркивающие. Противокашлевые препараты – это группа препаратов, которые применяются при сухом кашле. То есть они рефлекторно уменьшают кашлевой рефлекс. Это препараты, которые применяются исключительно при сухом кашле. Вот казалось бы, что ОРВИ начинается с сухого кашля, и первые 2-3 дня они якобы рационально их можно давать. Но мы знаем, что у ОРВИ 2-3 дня и этот кашель переходит во влажный. Поэтому нет, наверное, надобности их давать и применять. То есть это группа исключительно очень узкого применения. Да? Это коклюшеподобный кашель, сухой, навязчивый. И очень мало таких показаний для этих препаратов. Да? Вот. А другая большая группа – это противокашлевые препараты. Вот противокашлевые препараты, они имеют растительное происхождение и синтетическое. Если говорить о растительном происхождении, то это препараты на основе трав. Чебрец, солодка, мать-мачеха. На самом деле их эффективность низкая. И эффект их отхаркивающего действия, он, наверное, все-таки отсроченный. Вот. Но применяют их достаточно широко ввиду того, что эти препараты доступны, они менее безвредны, так кажется мамам, и они безрецептурные, правильно? Да? И поэтому применяют их широко. А вот другая группа препаратов, которые называются муколитики, вот они как раз имеют хороший действенный эффект, и они разделяются на две большие группы. Это протеолитические ферменты и неферментативные препараты. Вот это те препараты, которые разжижают мокроту и применяются при воспалительных заболеваниях, трахеитах, ларингитах и бронхитах. Наш эксперт Чернега Наталья Федоровна, главный врач медицинского центра «Педиатр и я», врач-педиатр, кандидат медицинских наук, старший научный сотрудник отделения проблем питания и соматических заболеваний детей раннего возраста Института педиатрии, акушерства и гинекологии Академии медицинских наук Украины. Спасибо, Наталья Федоровна.